5 самых частых мифов об экстрасистолах от аритмолога. Первое. Если есть экстрасистолы, значит сердце больное. Не обязательно. Все зависит от их характера и причин. Второе. От них можно умереть. Нет, если сердце здоровое, то они безопасны. Третье. От экстрасистол всегда нужно пить таблетки. Не всегда. Достаточно порой наладить режим питания и сон. Третье. Главное принимать лекарства, а все остальное не важно. Отнюдь нет. Если есть болезни сердца, лечим их. Если проблемы в режиме, то занимаемся этим. Пятое. Раз нашли на холтере, значит все плохо. Нет, холтер только фиксирует, а главное разобраться в причинах и понять, как дальше с ними работать. Спокойное сердце начинается с понимания.